Каждому ребенку после 9 класса дается выбор – продолжать учиться в школе или получить среднее специальное образование. Здесь начинаются серьезные споры в семьях, особенно в тех, где мнения и представления детей и родителей об обучении расходятся. Тем не менее, многие довольно часто предпочитают покинуть стены школы. Довольно весомым преимуществом среднеспециального образования является то, что человек, получивший соответствующий диплом, получает еще и знания, подкрепленные на практике. То есть те, кто учится в колледжах после школы, будут иметь хотя бы самую мизерную практику, которая так необходима при устройстве на работу. Как отметила организатор нынешней встречи Циза Гумба, перед тем, как начать разработку программы по усовершенствованию законодательства о среднем и специальном образовании, был проведен анализ, который выявил, что большинство родителей против такого образования и не готовы, чтобы их дети поступали в колледжи и техникумы. Самая большая работа возникла с родителями. Они никак не хотят. Во-первых, мы одновременно пропагандировали, чтобы молодые люди, старшеклассники, шли в колледжи для получения среднего образования. Во-первых, они получают 2 диплома по окончанию, аттестат об окончании школы и специальность. И когда человеку молодому, когда 16-17 лет, если он выбрал неправильную профессию, он всегда может поменять. Это безболезненно обычно проходит. Проект длился 2 года. В нем принимали участие все заинтересованные лица от Министерства образования до самих родителей, чьи дети планировали получить среднеспециальное образование. Как отмечалось на встрече, диплом о среднеспециальном образовании – это не только бумажка, это еще и практика. Получить данный вид образования можно в техникумах, колледжах и некоторых вузах. Полученные знания, подкрепленные практикой, подтверждаются дипломом. Практическая направленность – это еще одна черта среднеспециального образования. Создали сайт для молодого поколения. Сегодня в любой точке мира можно нажать и Амилат.Инфо и получить все сведения. И, кстати, есть с Украины, с России, которые нам пишут, можно ли поступить в одно училище, в другой колледж, получить специальность в нашей стране. Несмотря на то, что сайт это специфически, там нет политики, которая очень много заходит. Пусть это мало людей заходит, но они очень... Нам кажется, что это было правильное решение, что для поколения молодых надо этот сайт. И справочник на 2 языках, который вообще никогда даже в советское время не было, и мы издали. Но, как оказалось, в этой области все не так просто. Результаты анализа экспертов, высказывания руководителей учебных заведений, людей, компетентных в данной области, свидетельствуют, что система среднего специального образования в Абхазии находится в глубоком кризисе. Разработанные специалистами рекомендации помогут желающим разобраться в преимуществах и недостатках среднего профессионального образования и принять для себя решение. Ведь если откинуть общепринятые стереотипы и хорошо заниматься, то и данный вид образования довольно хорош, если уделять ему должное внимание. Рената Шакай, Тимур Гугохи, Абхазское телевидение.